Всем привет и простите за голос. Сегодня продолжаем проходить Infamous Second Son. Да ты крут. Эй, Белсин! Юджин, спасибо за помощь. Я нашел логово проводника. Сейчас туда зайду. Ой, нет, лучше не надо. Слушай, он проводник, который даже сам драться не хочет. Что он мне сделает? Нет, правда, не ходи Я туда. тебе потом отзвонюсь. Ладно, пойдем за новыми трюками. Так, значит, здесь и делают ангелов. Ау! Есть кто дома? Жилеты есть, людей нет. Куда он их дел? Ладно. Ладно. Ого, а он больше, чем я думал. Я тот, кто здесь живет. Ты вторгся в мои владения. Никто никуда не вторгся. Понятно? Мне просто нужна твоя сила. Зараза. Надо вернуться. В пристройке к твоим владениям лежат жилеты. Это там ты пытаешь людей, которых тебе приносят твои крылатые макаки? Моим гостям уготовано спасение, а не страдания. Ты прав, это не мое дело. Я пришел за суперсилой. Не так-то это просто, когда некому схватить меня и унести. О, ты можешь обрушить пол? Так и думал, это лава.
И я снова на штрафной скамье. Но я не уйду, пока не получу то, зачем пришел. Мне наскучило твое общество. Может, хватит уже прятаться за спинами летучих нянек? Не оттягивай неизбежное!
школе я старался быть как все. Быть незаметным, невидимым. Но хулиганы меня все равно находили. От них не спрячешься. Я чувствовал себя человеком, только когда играл в Небесный Костер. Эта игра шла по моим правилам. Я мог вызвать ангелов, чтобы защитить невинных. И демонов, чтобы наказать задир. Но настоящий мир, он мне был не подвластен. Сначала я старался не обращать внимания. Но однажды они зашли слишком далеко. Когда приехали люди из ДЭС, они сказали, что заберут меня в другую школу. Школу для таких, как я. Особенных. 6 лет она подключала меня к своим аппаратам. Заставляла вызывать ангелов, но не давала им меня спасти. А потом авария. Это был мой шанс. Шанс наконец-то по-настоящему исчезнуть. Там, где меня никто не найдет. Но потом я увидел, как они хватают людей, таких же, как я. Я знал, что она собирается с ними сделать. И я понял. Мы должны ей помешать. Делсин! Делсин? И опять эта хрень. Мне показалось, ты влип, но я и сорвался. Да, да, ничего, спасибо. Без тебя бы не смог. Хотя смог бы. И ты не поверишь, что я теперь умею. Знать бы только, что именно я умею. И ты избавил город от похитителя. Эй, полегче, не похитителя, он скорее спасатель. Делсин, послушай. Он хватал проводников на улицах. Против их воли. Это похищение. Сбавь обороты. Во-первых, спасибо за слово «проводники», а во-вторых, не будь скотиной. Слушай, ладно, я не буду с тобой спорить. Но для всех будет лучше, если он сядет в клетку. Ты погоди пока здесь, на 2 слова. Я думал, ты как раз за то, чтобы не запирать людей без суда и следствия. Обычно все так и есть. То есть ты отказываешься от своих принципов, когда тебе это удобно? Ну так давай, нацепи рыжий паричок и назовись Августиной. Может, на Хэллоуин? Лады. Тогда мы с геймером сейчас поболтаем немножко, 1 на 1. А ты нам не мешай. Ладно. Если что, я снаружи. Идет? О, и спасибо тебе за помощь. Без тебя бы я не смог. А нет, еще как смог. Да, во 2-й раз смешнее не стало. Ну что? Что скажешь, Юджин? Как насчет прошвырнуться по городу? Ты научишь меня своим игровым трюкам, а я научу тебя клеить девок. Спасем своих меченых братьев. Неохота. Мне здесь как-то спокойней. Да ладно тебе. Будешь торчать тут, играя в ангелов и демонов, тебе же ни одна девка не даст. Слушай, тебе решать. Только мы все можем жить там, в реальном мире. Но за это надо бороться. Если надумаешь, позови меня, ладно? Ты погоди пока здесь, на 2 слова. Я думал, ты как раз за то, чтобы не запирать людей без суда и следствия. Обычно все так и есть. То есть ты отказываешься от своих принципов, когда тебе это удобно? Ну так давай, нацепи рыжий паричок и назовись Августиной.
Может, на Хэллоуин? Лады. Тогда мы с геймером сейчас поболтаем немножко, 1 на 1. А ты нам не мешай. Ладно. Если что, я снаружи. Идет? О, и спасибо тебе за помощь. Без тебя бы я не смог. А нет, еще как смог. Да, во второй раз смешнее не стало. Ну, Юджин, что скажешь, брат? Расшвырнемся с тобой по городу, ты научишь меня своим трюкам, а я научу тебя клеить девок. Воздадимся по заслугам. Ну, хорошо бы найти тех русских, которые издевались над пленниками, и навалять им как следует. Круто. Давай тянемся. Замазали, да? Да. Мы восстанем! И научим всех нас уважать, хоть с того света. Пора спустить курок. Я очень вас прошу! Отстаньте от меня! Да пошло! Помогите, пожалуйста! Будь моим парнем. Так, братишка, я скинул тебе новые координаты. Реджи, помоги мне. Я потерял все способности. Ни Юджиновской нет, ни моих старых. Что? Будь там, я еду. Нет, я тут у всех на виду. В паре кварталов отсюда есть один переулок. Я понял, подъеду туда. Ну как так можно, а? Не распыляйся. Только вас сейчас не хватало. Хо-хо, повезло им, что у меня силы пропали. Слава богу, ты здесь, Редж. Нужна Погоди, твоя помощь. стой. Говоришь, ты потерял все способности? Да, все способности. Ни дыма, ни неона, а Так это же геймерские... хорошо! Отличные новости, брат! Что ж тут хорошего, если за мной охотятся тысячи солдат Деза, а я как голый? Вспомни, мы хотели найти способ тебя излечить, так вот он! Ты больше не биотеррорист! Все, конец! Делсин, мы можем ехать домой. Домой? Слушай, ты старался изо всех сил, так? Племя знает это, я тоже. Чудо, что ты вообще выжил. Так вот, пожалуйста, давай завяжем с этим, пока не поздно. Скажи честно, ты на моем месте уехал бы домой? Безусловно. На твоем месте, да. О, Пусть Делсин. я булыжники в нее буду кидать, но я достану Августину. А так как мне бы не хотелось разыгрывать сценку про Давида и Голиафа, мне очень нужна твоя помощь. Так если ты уже принял решение, тогда зачем тебе я? Но если у меня есть шанс вернуть способности, то только через ретрансляторы. Конечно. Но, черт, Редж, без моих способностей мне его в жизни не вскрыть, так что... Мне вообще-то нужен не ты, а твой пистолет. Нет. Нет. Пистолет я тебе не дам. Не дам и точка. Ты... Черт! Но зато, возможно, я могу одолжить пару пуль. Спасибо.
Я наверняка пожалею, что спросил, но какие новости? Ты лучше отойди подальше. А, хорошо, что я отошел. Ну, может, в следующем будет что-нибудь стреляющее или там, ну, ударяющее. Я тебе сообщу. Ну нет, я иду с тобой. Нет, не идешь. Я сам. Силой невидимости ретранслятор не откроешь, так что без меня тебе все равно никак не обойтись. Тем более, ты не знаешь, где он. Ну, если выбирать одну силу, невидимость не так уж и плохо. А то! Я подростком о таком, знаешь, как страстно мечтал. О! Все, закрыли тему. Вот он. Отлично, Редж. Заставь его расколоться. Уху! Джекпот! Я надеюсь, потому что к нам на всех парах мчится Дес. Видал? Просто обалдеть! Элсин? Эй, я сказал, прячься! Да, создаю вещи силой мысли. Реджи, ты цел? Да, порядок. Пойдем к следующему ретранслятору. Извини, это слишком опасно. Тебе со мной нельзя, дружок. Итак, следующий ретранслятор у нас где? Эй, помнишь меня? Я тот специалист по ретрансляторам. Ой, и звонок на второй линии. Юджин, это Далсин, слушай. Твои летучие друзья наверняка ведь проводили разведку местности, а? Да. Отлично, помоги мне кое-что найти. Знаешь, такие светящиеся ящики, которые Дес везде расставил. Ага, сейчас. Один такой недалеко от тебя. Спасибо. Кстати, я видел на улице обижали подозреваемых в биотерроризме. Может, поможем ребятам? У меня теперь свой меч. Что скажешь, а? Меч вообще зачетный, скажи. Да не то слово. Ну так ты в деле? Нет. Давай без меня. Меня в долине смерти ждут ангелы 11 уровня. А, тогда, конечно. Отправляйся к ним. Кстати, я тут видел парочку акул. Они опять за свое. У меня теперь есть классный новый меч. Может, устроим рейд? Меч вообще зачетный, скажи. Да не то слово. Ну так ты в деле? Нет. Давай без меня. Меня в долине смерти ждут ангелы 11 уровня. А, тогда, конечно. Отправляйся к ним.
Как ты там? Ну, молоток. Раз уж я тут, можно и приложиться. А, черт. Юджин, извини, что прерываю твое общение с демонами, но меня атакуют снайперы. Давай, двигай-ка сюда, а? Нет, я тут посижу. Но я пошлю к тебе ангелов. Надо же, теперь я могу бегать и прятаться. Что же будет дальше? Я хотел спросить. Девчонка из автобуса. Она цела? А, Проныра? Да, все окей. А, слушай, чувак, она тебе совсем не пара. Сначала научись ползать, а потом уже садись в ракету. А тот тип, который устроил крушение, он ушел? Хэнк? Хэнк, его поймала Августина и убила. Правда? В автобусе он только и говорил, как вернется домой к дочке. Хорошо, когда есть пара помощников. Посмотрим. Я могу исчезнуть, ударить и убежать. Ха, против авиации мне это не очень поможет. Вы куда? Это же самое веселое. Клево. Юджин, не сочти меня неблагодарным, но почему твои демоны такие трусливые? Я думал, они нужны только для разведки. Слышь, ну ты чё? Ну нельзя же так делать. Мы, проводники, своих не бросаем. Ладно, исправлюсь, обещаю. Еще один нашел? Это довольно близко. Спасибо. О, это чувство. Слушай, Делсин, в то же место направляется кучка дезовцев. Но не бойся, там у тебя будут помощники. Отлично, мы с твоими ребятами этих гадов натянем. Мне все равно, что там у них. Главное, я не один. Да! Мутанты вперед! Да, ура, и все такое. Но у меня плохие новости. Я нашел еще один ретранслятор. Что ж тут плохого? Рядом с ним куча бойцов Деза. Может, хватит с тебя сил.
Зачем еще рисковать? Мы ведь даже не знаем, что ты получишь. Юджин, только не надо опять трусить, ладно? Нет такой задачи, с которой не справятся 2 альфа-самцовых проводника и куча ангелов с демонами. Прям так и альфа-самцовых. Как буду там, позвоню. Короче, Юджин, вот мой план. Я незаметно обойду их, а ты... Ура! Ладно, план Б. Ну же, Юджин, ты способен на большее. Давай, альфа-самец. Ну, ребята, вперед! Геймер дал приказ! А вот и салют! Делсин, я надеюсь, ты приобрел что-то мощное, потому что сейчас начнется. Сейчас вам будет ад, рай и Делсин! Это подойдет. Ого, Юджин, что ж ты раньше-то стеснялся? У меня маленькое замечание. Ад, рай, Делсин и Юджин. Нет, хочешь попасть на обложку, тогда вылезай из своей берлоги. Ну, не знаю. Люди меня не любят. Да не гони, все тебя любят. Тот парень, которого ты только что спас, он так и орал. Юджин круче всех! Откуда он узнал мое имя? Без понятия. Вот был бы ты тут, сам бы и спросил у него. Но, вообще-то, хорошо было бы и другим людям помочь. Молодца, тогда скажешь, как будешь готов. Реджи, извини, что так долго. Во-первых, я рад слышать, что ты все еще жив. А во-вторых... Ты сначала посмотри, что я теперь умею. У меня мечи и ракеты, и демоны, которые пикируют прямо с неба. Да, звучит опасно и глупо. Ну и круто, отчасти. Спасибо. Скорее бы показать это все Августине. Не знаю. Люди меня не любят. Вот почему хорошо быть проводником. Никаких заморочек с отношениями, одни способности. Это моя тема, способности. Ну, и приятно слушать, как бандиты орут. Молодец! Захочешь погулять по городу, скажи. Загляну в твои края. Редж, извини, что опоздали, но мы тут с Юджином сейчас здорово врезали акулам. Эй, во-первых, я рад, что вы все еще живы. А во-вторых... Прости, въезжаю в тоннель. С этим надо завязывать. Сразу, как только это надоест. Спасибо всем за просмотр. Увидимся в следующих видео.